Всем привет, с вами онлайн-школа Аксон, и сегодня мы узнаем, что такое тоны сердца и их изменения при патологии. Тоны сердца возникают при закрытии клапанов сердца. Всего выделяют два вида клапанов – полулунные и створчатые. Полулунные находятся между сердцем и артерией, например, легочный клапан между сердцем и легочной артерией, а артальный клапан между сердцем и аортой. Створчатые клапаны располагаются между камерами сердца, такими как желудочек и предсердие. Помимо этого, они отличаются количеством створок. Например, трехстворчатый клапан или трикуспидальный, который находится между правыми отделами сердца, состоит из трех створок, а митральный или двухстворчатый находится между левыми отделами сердца. В норме у здорового человека можно выслушать два тона. Иногда можно выслушать третий и четвертый. Первый тон систолический. Он возникает при закрытии створчатых клапанов и состоит из четырех компонентов. Первый клапанный – это закрытие атриовентрикулярных или створчатых клапанов. Второй мышечный – это колебание напряженной мышцы желудочков. Третий компонент – сосудистый, который возникает при колебании начальных отделов магистральных сосудов. И последний, предсердный, возникает при сокращении предсердий. Второй тон диастолический. Он возникает в результате захлопывания полулунных клапанов и состоит всего из двух компонентов – клапанного и сосудистого. Тоны сердца выслушиваются аускультативно. Причем первый тон лучше выслушивается на верхушке, а второй на основании. При выслушивании мы также можем услышать две паузы. Одна короткая – это систола, другая длинная – это диастола. Основание. Верхушка. Еще раз основание. Еще раз верхушка. Такая патология, как раздвоение первого тона, возникает из-за неодновременного закрытия атриовентрикулярных или створчатых клапанов. Это может быть из-за блокады одной из ножек пучка Гисса, гипертрофии одного из желудочков, значительном ослаблении сократительной функции одного из желудочков, либо из-за разного диастолического наполнения желудочков. Давайте послушаем, как звучит раздвоение первого тона. Раздвоение второго тона бывает из-за неодновременного закрытия полулунных клапанов. Это возникает при легочной гипертензии, стенозе легочной артерии и компенсаторной гипертрофии миокарда правого желудочка. Давайте послушаем, как звучит раздвоение второго тона. Помимо раздвоения тонов сердца, бывают и другие изменения звучности, такие как усиление и ослабление тонов. Усиление первого тона на верхушке может говорить о митральном стенозе, а ослабление – о митральной недостаточности. Помимо этих причин бывают еще и другие. Например, усиление первого тона бывает при астенической грудной клетке, тахикардии, экстрасистолии и тиреотоксикозе. А ослабление первого тона бывает при эмфиземе легких, утолщении грудной клетки и поражении сердечной мышцы, например, такие как инфаркт либо кардиосклероз. Изменение звучности второго тона также делится на усиление и ослабление. Акцент второго тона над аортой может говорить о гипертрофии левого желудочка или развитии артериальной гипертензии. А акцент второго тона над легочной артерией может говорить также о легочной гипертензии
и дефектов межпредсердной и межжелудочковой перегородки. Ослабление второго тона над аортой говорит о недостаточности аортального клапана или понижении давления в аорте, а ослабление второго тона над легочной артерией говорит о недостаточности легочного клапана. А теперь предлагаю разобраться с ритмами сердца, которые состоят из трех тонов или трехчленные ритмы. Одним из таких ритмов является ритм галопа. Он характеризуется появлением добавочного третьего или четвертого тона. Как правило, он возникает при сердечной недостаточности. В зависимости от того, где располагается дополнительный третий тон, выделяют три разновидности ритма галопа. Протодиастолический, при этом дополнительный тон располагается в начале диастолы. Пресистолический, тон располагается перед систолой. И мезодиастолический или суммационный, дополнительный тон занимает середину диастолы. Давайте послушаем, как звучит ритм галопа. Еще один трехчленный ритм – это ритм перепела. Он является характерным признаком митрального стеноза и состоит также из трех компонентов. Первый компонент – это первый громкий, хлопающий первый тон. Второй тон нормальный и третий тон закрытия митрального клапана сердца. Область распространения ритма перепела обширна от верхушки сердца вверх и в подмышечную ямку. Давайте послушаем, как звучит ритм перепела.